Вот так с утра просят кушать. Доброе утро всем, да. Кушать хотите? Боня, кушать. Вот, сварила вам сегодня овсяночку с печенюшками. Всем троим. Всем троим. Так что ждите. Пусть немножечко остынет. Угу. А себе сегодня на завтрак овсяно-блинчик с сыром. Вот так. И с кофе. Что такое? Что такое? Будешь за мной ходить? Боня. Так, Вася проверила. Ничего, Вася нету пока, да? Ай-яй-яй. Хозяйка пока ничего не дала. Стынет еда, стынет. Да. Придется немножечко подождать. Ну что, приступим? Так, где же твоя мисочка? Вот это твоя мисочка. На, тебе. Боня, это твоя кашка. Ешь, тебе. Так, приступили одни. Вася, иди. Это твоя еда. Иди кушай. Или ты любишь после всех? Нет? Пошла? Давай, кушай. Кушай. Все лопаем поросятки. Нет. Будешь ждать, пока съедят коты. Ну, она так делает всегда. Пока коты наедятся, потом она пойдет оближет их тарелочки, как всегда. Вот эти мои хорошие кушают. Боня, вкусно, да? Бонюшка, вкусно. Ты любишь такую кашку, да? Любишь кашечку. Приятного аппетита, мои хорошие. А ты что, заняла позицию выжидания? А? Заняла позицию выжидания. Ну, выжидай. Может, что и выждет. Может, что и лучше выждешь. Выжидай. Позиция выжидания у тебя. Ага, облизываешься, но не идешь кушать свое, да? Ждешь, упорно ждешь, упрямо. Ну и что можно купить, когда у вас в кошельке всего осталось 20 белорусских рубликов, а до пенсии еще осталось, дня 4-5, так? Ну вот, я пошла и сегодня все последние денежки укокошила. Думаю, я доживу до пенсии, конечно. А купила я полбуханочки хлеба, так, маленькую баночку сметаны 16%. Взяла вот такие вареники бабушка Аня с картофелем и грибами. Взяла макароны. Кстати, вот самые дешевые купила за рубль 44. Ведь макароны группы Б. Но я такие, если честно, никогда не брала. Как-то некоторые отзывы плохие пишут о них. Не знаю, я первый раз взяла. Короче, скушается. Все посредством берем. Взяла вот такие вот бараночки с маком. 3 с копеечками. 3,44, что ли, она мне сказала. В общем, недешево, да? Взяла. Иногда хочется полакомиться. А как же? Вот, творога взяла. Когда выпечки свою не делаешь, выпечку, покупаешь иногда бараночки. Выпечку ведь тоже надо с чего-то делать. А если не с чего-то, с чего ты ее сделаешь? Готовую проще купить тогда. Белакт, творог 5% взяла. Взяла ливерные колбаски, колечко. Собачки и, наверное, сами по кусочку с удовольствием съедим, если будет вкусное. Так, и взяла вот такой большой качан пекинской капусты. Вот этот качанчик, он мне стоил 5,40 или 5,20. Вот не помню, 5 рублей точно отдала и пару копеечек. Короче, последние 5 рублей думала сэкономлю. Нет, взяла, купила качан капустки. Вот так. Несмотря на это, у меня еще остались кое-какие. Там вот 2 банана, как видите, из фруктов. Как видите, апельсин. Финики еще есть. Как бы я не особо так обнулилась, если честно. Не особо обнулилась. Вот этот месяц. Вот мои собачки, котики мои. Всегда они смотрят, что я покупаю. У меня вот оставалось еще упаковочка тушек перепелов, что я и тушу. Вот
Вот, сегодня буду перепела. Тут я уже приготовила водичку к обеду. И, наверное, сварю гречневой лапши на гарнир. Гречневой лапши на гарнир сделаю перепелочком. Ну и вот, сегодня развела последнее козье молочко. Было у меня в пакете сухое. Вот развела последнюю дозу. Больше молока у меня нет. Вот это молоко мне будет до пенсии. Вот как-то так. Как-то так живем. Ну, живем, не тужим. Живем, не тужим. Да, Вася, ты уже принюхалась к колбаске? Принюхалась. Сегодня, кстати, у нас на улице солнечно. Вот я вам могу даже показать. Солнышко. Солнышко, облачка вот такие. Да, у нас сегодня хорошо. Но ветер ужасный. Даже вот эти дни вообще ужасный ветер. Посмотрите, что он сделал с моим градусничком. Вот, он был приклеенный у меня к стеклу. Одна сторона оторвала ветром, потому что ветер сумасшедший. Сколько градусов? Ну, теперь как-то не очень хорошо смотреть, но 5 градусов, 4-5 градусов тепла есть. Ну, как-то неплохо, неплохо. Вот такая погода. А посмотрите, как у меня стоят зеленые веточки в баночке с водой. Это ж стоят аж с Нового года. И посмотрите, зелененькие, красивенькие. Им тут на лоджии так хорошо, и я их не выбрасываю, такую красоту. Ну, а здесь уже муж себе веничек подготовил. Пойдет в свою любимую баньку. Сегодня же суббота. Суббота. Вот так. Слышите? Какой сильный ветер. Вот так. И целую ночь так было. Завывание. Вот такие вот завывания. Березы во дворе качаются по-сумасшедшему. Ну, камера особо не передает этого. Ну, звук вы слышите ветра, да? Ну вот такая погодка у нас.